Добрый день. Здесь такая проблемка началась. Хотел бы услышать ваши советы, рекомендации. Может, кто сталкивался пару месяцев назад, может, даже месяц, скидывали рулевое колесо. После началась такая небольшая проблема, что руль начал поскрипывать при повороте. Ну, с каждым разом все хуже, и как бы сейчас это уже превращается в, да, очень неприятный звук. Очень надоедает. Звук идет примерно вот из-под рулевой колонки, где переключалка сама гитара. Вот. Хотел бы, чтобы просто лишний раз не разбирать, не смотреть, не демонтировать излишние запчасти, попросить совета. Если кто сталкивался, буду рад помощи. Ну, как-то так.